любимого и единственного и неповторимого мужа Ивана Ивановича Капского с днем рождения сердечно поздравляет любящая жена. Любимый мой муж, поздравляю тебя с днем рождения. Мы с тобой делим одну жизнь на двоих, так что это и мой праздник тоже. Но сегодня чествуем именно тебя. Мы прожили с тобой, кажется, всю жизнь рука об руку. Мы оба уже не молодые, и в этот день, в твой день рождения, хочу подарить эти слова. Знаешь, ты стал подарком судьбы для меня, моей правой рукой. Ты, как никто другой, поддерживал меня в трудные минуты жизни. С тобой мы пережили очень многое, но каждую секунду я знала, ты рядом, ты всегда найдешь выход. Спасибо тебе за это. Я хочу и дальше делить с тобой каждое мгновение, идти в ногу, только бы не подводило здоровье. И я от души желаю тебе этого. Будь бодр духом, силен и крепок, мой родной человек. Спасибо тебе за наших детей, за твое трепетное отношение, за внимание, ласку и заботу. Ты лучший отец. Будь счастлив, а я сделаю все, чтобы тебя не коснулись беды, чтобы каждый твой день был наполнен миром, любовью и душевным спокойствием. Сегодня яркое знамение. Горит опять твоя звезда. На год становишься ты старше, а все такие же глаза. В них глубина, забота, нежность и бескорыстное добро. Любовь к тебе как бесконечность, с тобой по жизни мне легко. Здоровья, муж, тебе и силы, будь крепок телом и душой, а для меня всегда ты милый и все такой же молодой. По жизни рядом ты со мной шагаешь, всегда подставишь крепкое плечо, в заботах повседневных помогаешь, целуешь, как и прежде, горячо. Пусть в это утро, в этот вечер тебя поздравят все вокруг, а я тихонечко замечу, жена, твой самый лучший друг. Куда ж тебе меня оставить, и праздник нынче нам двоим? Ну что ж, позволь же мне поздравить нас с днем рождения твоим. Любимого, единственного и самого лучшего отца и дедушку Ивана Ивановича Капского с днем рождения от всей души поздравляют дочери, зятья, внуки и внучки. Дорогой, любимый наш папочка и дедушка, этот день для нас очень важен, ведь сегодня ты празднуешь свой очередной день рождения. Мы от всего сердца хотим поздравить тебя с этим замечательным праздником и пожелать тебе самого лучшего. Ты наш ангел-хранитель, наша опора и радость. Мы желаем тебе, чтобы ты поменьше грустил, чтобы все твои мечты осуществлялись, ведь ты заслужил самую прекрасную жизнь. Пусть твое сердце не знает ни разочарований, ни обид. Пусть оно всегда будет теплым от доброты твоей души. Ты самое дорогое, что у нас есть. Прими эти поздравления и знай, ты лучший. Кому-то папа ты, а кому-то дед. Ты всех своей любовью согреваешь. Тебя, наш дорогой, прекрасней нет. Ты нынче день рождения отмечаешь. От всех ты поздравления принимай и лучшие на свете пожелания. Живи 100 лет и радуйся, мечтай. Тебе желаем мы здоровья, процветания. Родные пусть твой возраст уважают, почаще забегают навещать и позвонить друзья не забывают, чтоб о вестях хороших рассказать. Ты два в одном, и дедушка, и папа, и в целом превосходный человек. Тебе желаем радости и охапку, и крепкого здоровья на твой век. С днем рождения тебя!